Здравствуйте, друзья! Сегодня мы обсудим такую тему, как подтяжка лица, ее виды и кому какие показаны. В настоящее время изменилась теория о старении лица. Для того, чтобы ее объяснить, нужно представить, что при современных анатомических взглядах лицо воспринимается в виде такого слоеного пирога. То есть есть глубокие слои, поверхностные слои то, что мы видим возрастные изменения, это все тянет за собой каждый слой. Но старение начинается в самых глубоких слоях. Прежде всего из-за того, что у нас есть так называемые костные балки, которые создают нашему черепу очень жесткую структуру. И с возрастом, из-за гормональных изменений, обмена кальция, идет потеря костных прочных структур, из-за чего меняется и геометрия, после чего мы переходим на следующий слой, где меняются связочки, становятся не такие эластичные, они идут вслед за этими балками, провисают жировые пакеты и в дальнейшем то, что мы видим. Наша кожа, которая потеряла эластичность, потеряла коллаген, потеряла воду, также сползает и ее уже так хорошо все не держит. Поэтому мы видим выраженные глубокие складки, носослезные, нососкуловую, носогубные и так далее. Также на коже появляются борозды вследствие того, что кожа спадает, сходит с низ, и происходит ее гофрирование. А тут она и так уже утратила свои эластичные компоненты, утратила влагу. Поэтому мы имеем вот такой вид стареющего лица и как я уже сказал вследствие того что этот наш слоеный пирог в каждом слое как идут какие-то изменения мы имеем такой вот результат поэтому современный взгляд эстетической медицины как из косметологии так и пластической хирургии а то их в комплексном воздействии направлен на решение работы в каждом слое. Если мы будем работать комплексно, а не воздействовать только на кожу, мы тогда только сможем достигнуть отличного, стойкого результата. Конечно, самый радикальный метод бороться с возрастными изменениями – это хирургическая подтяжка лица. Не каждый пациент решится на такую процедуру. Кто-то ввиду того, что он не имеет времени на реабилитацию в послеоперационном периоде. Для таких пациентов востребованы менее инвазивные методики. Благо, в нашем арсенале и такие присутствуют. Первое, что мы можем сделать, это как тренировка перед подтяжкой лица и с минимальными повреждениями, это, конечно же, установка нитей. Нити сегодня существует огромное количество, начиная от мононити, которой мы практически не пользуемся. Мононити это больше для того, чтобы улучшить качество кожи, а они лифтинговым эффектом практически не обладают. Следующие это нити с насечками, которые выполняют лифтинговый эффект и помещаются в слое между смазой подкожно-жировой клетчаткой. Да, есть эффект. Есть пациенты, у которых это востребовано, я сам эту методику часто использую, но, к сожалению, не всем она подходит. Тяжелые лица, эффекта особо видно не будет, полные лица также, поэтому это пациенты с мелкоморщинистым типом старения, худое лицо, тоненькая кожа, отличный будет результат, если она смещается, все. Есть также линейка нитей с двумя иголочками по типу Double Needle. От компании Mint Lift. там совсем другой принцип. Мы можем эту нитку зафиксировать за жесткую структуру, допустим, за фасцию, провести ее и обеспечить лифтинговый эффект. Однако минусы двумя-четырьмя нитками не всегда мы не достигаем эффекта. У некоторых пациентов приходится ставить большое количество нитей. Соответственно, чек для пациента возрастает до такой степени, что это будет стоимость обычной подтяжки лица. Поэтому тут пациент уже выбирает. Либо мы делаем ему лигатурный лифтинг, либо он приходит и делает подтяжку лица, результат который будет до 8-10 лет держаться. Второй метод, который я очень люблю, использую в своей практике, это использование филлеров на основе гидроксиапатита. Уникальный препарат. Мы его используем как раз для наполнение тех зон, которые утратили свои объемы. Получаем небольшой литинговый эффект, плюс те компоненты гиалуроновой кислоты, которые находятся в нем, они еще стимулируют кожу, поэтому пациенты отмечают улучшение кожи, улучшение тургора кожи, но и заполнение тех объемов, которые были утрачены с возрастом. Минусы препарата – это как и у всех филлеров наполнителей. Это эффект, который нужно периодически подкреплять. Часто его комбинируем и с нитями, и с другими препаратами. Поэтому препарат довольно успешно используем в практике. Но если выраженные возрастные изменения, конечно, он не даст того эффекта. Просто будет небольшое улучшение кожи, и мы не увидим такого вау-эффекта. И следующая методика, которую широко использую, моя одна из самых любимых, использую ее как изолированно, так и в комбинации с подтяжками лица, это липофилинг. Липофилинг, если его использовать изолированно, можно вообще считать процедурой одного дня, поскольку на следующий день будут только небольшие гематомы у пациентки, которых может и не быть вместе введения жира. В чем огромные плюсы липофилинга лица? Во-первых, что используются очень небольшие объемы. Один 20-граммовый шприц будет достаточно для того, чтобы пройтись по всему лицу. То есть мы с помощью жира можем заполнить проблемные это атрофия височных областей, скуловую зону, сделать армирование щечной зоны, сделать углы нижней челюсти, прорисовать немножко поработать с подбородком, заполнить проблемные складки носогубные, носослезные, зайти под круговую мышцу глаза и убрать запавший взгляд у пациента. То есть совсем небольшой объем жира мы берем в какой-нибудь проблемной зоне, область живота, область коленок и прорабатываем все лицо. По сути это универсальный филлер, который очень хорошо приживается, не требует каких-либо условий хранения. Сама операция занимает где-то от часу до полутора часов, в зависимости от того, каким методом мы очищаем жир. Поэтому благодаря липофилингу мы можем получить через час очень такое наполненное, свежее лицо. И результат будет радовать пациентку ну, где-то, скажем так, от, пол, от полугода до года. В некоторых случаях требуется повторное введение. Если у вас возникли какие-то вопросы по омоложению лица и какую методику бы вы хотели, если вы пока не хотите делать подтяжку лица, обращайтесь, будем рады помочь вам.